Здравствуйте. Говорит и показывает доктор Мясников на телеканале «Доктор». Простые истины. Очередные простые истины. Как вы знаете, они не всегда простые, не всегда истины. Ну, давайте посмотрим. Антибактериальное не значит полезное. Я не очень понимаю, что здесь имеется в виду. Антибактериальное мыло, что ли? Или что-то еще? Ну, давайте про мыло мы сейчас оставим. Давайте вообще говорим про антибиотики. Вы все знаете, читали во все СМИ предсказания ВОЗ, что к 30-му году столько-то миллионов, только разные, там кто говорит 50 миллионов умрет, кто-то говорит 300 миллионов умрет. Это разные модели подсчета, учитывая, конечно, основное население у нас где? Это все-таки не Европа, не Австралия, это Китай, Индия, Бразилия, то есть страны, где по-разному бывает, те же инфекционные болезни превалируют. Ну, в общем, предсказания достаточно чудовищные, что многие-многие миллионы людей уже довольно скоро, 30-й год-то вот не за горами. У нас теперь 20-й год, по расстоянию до нас чуть ли не ближе, чем 30-й, да? Ну, почти ровно. Хотя 20-й был вот-вот, а 30-й, кажется, это бог знает где. И причиной пишут устойчивость к антибиотикам. То есть круг замкнулся, мы опять возвращаемся к этой теме. В такой стране, как Франция, посмотрели, оказывается, 70% антибиотиков, которые назначают врачи, французы, врачи, назначаются неправильно. В такой, как стране, как Америка, пишут памятки мамашам, если ребенку плохо, вы все-таки постарайтесь дотерпеть до утра и обратиться к своему педиатру, а не идти в приемный покой больницы, потому что в приемном покое вам без вариантов назначит антибиотик. То есть я уже понимаю, что врач ребенок все равно не будет думать, ребенок температура, на антибиотик иди, надо, не важно. Если не надо, само пройдет, а надо, так я прикрыт. А то я не дам, не дай бог там что будет. Так что попробуйте выйти от врача без антибиотика. А теперь попробуйте купить антибиотик в аптеке без рецепта. Но уже появились светлые пятна, где-то скажут, дай рецепт. И для вас это обозначает, что вы должны просто перейти через дорогу из одной аптеки в другую. Я просто пробовал. Не, приказы, Минздрав, все это хорошо. Просто попробуйте. Ну, я уж молчу про пищевую промышленность, про сельское хозяйство. Не может быть стада рыб, птиц, коров, свиней без антибиотиков. Ну, не может. Вместе живут, обязательно даешь антибиотик как профилактику болезней. Иначе у нас же нет антибиотика для коровы отдельно, для курицы отдельно, для человека отдельно. Это все исходные антибиотики. Потом едим мясо, едим птицу. Мы потеряли это изобретение, антибиотики, потеряли. Мы стоим за точкой невозврата. Ну, я, во всяком случае, не так уверен, последние несколько лет, просто точка, такой период. Это был короткий период. Первое применение антибиотиков. Война, Вторая мировая. Александр Констебль, раненый, получил 4 грамма пенициллина. Все, что было тогда, весь пенициллин, что был. Выжил, потом был рецидив инфекции, он умер. Еще в 40-е годы. И вот сейчас, какой там год? 25-й. Ну вот, получается, 60, 70, 80, 85, 90 лет. Это лекарство было. И вот оно сходит на нет. Я абсолютно не согласен с прогнозом ВОЗ и прочих паникеров, что там умрет сколько-то миллиардов человек. Давайте посмотрим с другого конца. А сколько миллиардов уже умерло из-за антибиотиков? Почему? Чистая фантазия, моя фантазия. Если мы посмотрим, вот у нас шло вот так вот. Были инфекционные болезни, и был рак с сердечно-сосудистыми заболеваниями. И вот 1942 появились антибиотики.
инфекционные болезни пошли вниз. Тут у нас с вами 50-й год, да? 1960-й, 70-й. И как-то так совпало, что сердечно-сосудистые заболевания, онкология пошли вверх. А потом, как мы хорошо знаем, наш же 2020 пошли вверх инфекционные болезни. Что было? Не знаю. Я думаю, микробиом. Я думаю, мы тогда не понимали ничего про микробиом. Мы широко стали внедрять антибиотики. Мы нарушили нас по микробиому. Сегодня мы говорим, что микробиом – это важнейший фактор риска для развития онкологии и для развития сердечно-сосудистых заболеваний. Именно микробиом. Тогда давайте посмотрим, а чем мы его нарушили. Так мы его антибиотиками травим уже 80 лет. Антимикробиом. Почему раньше не было? Что все умирали от пневмонии. Но сегодня от пневмонии тоже смертность в больнице у пожилого человека 25%. Но и тогда смертность была не сильно больше. У нас тогда естественный иммунитет был куда крепче. Мы не надеялись на антибиотики. А где находится иммунитет, вы не помните случайно? Вам еще дядя Мечников говорил. В кишечнике – это микробиом. Мы нарушили экологическую нишу. И мы имеем эту картину, которую имеем. Сейчас мы пытаемся найти что-то взамен антибиотиков. Вам в ковид много антибиотики помогли? Ну, убило там еще, правда, дополнительно сколько-то количество людей. Вам сейчас птичий грипп придет, много антибиотики вам помогут? А противовирусов нет. Эффективных. Вирус – это тебе не бактерия. Противник меняется. Чуму мы научились лечить. Да, чума лечится прекрасно антибиотиками. 7% смертности чумы сегодня. А при гриппе, обычном банальном гриппе, если человек попадает в больницу, то есть достаточно тяжелым, что он попал в больницу, 3,5% смертности сегодня. У чумы 7%. Так что не нервничайте. Что что-то будет плохо. Мы все умрем, 100%. Это иногда меня ставит в тупик. Эта мысль. Слушайте, ну мы все умрем. Тогда получается, что вот мы боремся с сердечно-сосудистыми болезнями для чего? Для того, чтобы человек умер от рака? Или мы боремся с раком для того, чтобы человек умер от сердечно-сосудистых болезней? Может, как-то неправильно ставим конечную цель. Мы не можем победить болезнь. Мы все умрем. И это факт. Значит, может быть, нам цель ставить надо на продление активной жизни. И тогда понимать, какую цену мы за это платим. Если мы обнаруживаем рак печени, ну, я беру как пример, и делаем человеку тяжелую травматическую операцию с лечением, которое его гасит, до этого он ходил на своих ногах. Все было хорошо, он дошел до УЗИ, полпечени отрезали, все замочили, он инвалид, умирает примерно там через какое-то время. А может быть, надо было его трогать? У вас какие были перспективы? А мы не можем иначе, да, я понимаю. Это сложный вопрос. Я думаю, врачи к этому придут. Но еще раз, на планете Земля смертность 100%. И медицина сегодня, которая требует какой-то модификации, что ли. Кашель не всегда значит ОРВИ, острая респираторная вирусная инфекция. Ну, давайте не так поставим. Кашель, да, кашель не всегда инфекция. Бронхит не всегда инфекция. Да, наиболее частая причина инфекционного бронхита – это вирусы. Именно поэтому при бронхите мы не даем антибиотики. Сразу, во всяком случае. Именно поэтому мы ждем до 2 недель, потому что именно вирусный кашель может быть довольно долго. Но мы должны разделять
кашель на острый и хронический. Хронический – это больше 3 месяцев, острый – меньше 3 месяцев. Ну, там, подострый, острый, или острый-подострый. Если у вас острый кашель – это одна ситуация. Вы покашляли неделю-другую, ОРЗ – понятно. Если не проходит, и он длится довольно долго, мы говорим о хроническом кашле, и вот здесь, конечно, именно причина вирус, бактерии и так далее практически уже невероятна. Прошло, мы же знаем, насморк лечишь, проходит через 7 дней, не лечишь через неделю. С вирусным бронхитом или инфекционным кашлем то же самое. Он либо проходит, либо он усиливается, начиная с температуры, воспаления легких, тут не дай бог и так далее. То есть тут более-менее понятно. Человек закашлял, что это? Ну, либо одно, либо другое. Не такой большой вариант. Вопрос, когда не проходит. Хе-хе. Насчет хронического кашля я, по-моему, начинал свою карьеру на телевидении именно вот этими сказаниями о хроническом кашле. И, кстати, не безуспешно. Я вот смотрю по переписке своей, да, соцсетям, люди задают вопрос. А знаете как, задают мне вопрос, но я еще пока прочитаю, там человек 10 ей отвечают, или ему. И вот про кашель, говорит, проверьте кислотность желудка, а может быть, вы принимаете таблетки от гипертонии, вызывающей кашель. То есть когда-то я был единственным носителем этой истины, и вот за больше, чем 10 лет в массу все-таки это проникло. Почему говорю единственное? Потому что тогда не было ни в журналах, ни в газетах, ни в медицинских журналах, нигде этого не было. А я посетил когда-то в Филадельфии, по-моему, лекцию, которая так и называлась для врачей, что хронический кашель – кошмар для лечащего врача. Потому что причину найти не всегда можно, вернее, почти никогда нельзя. Ты можешь списать на что-то, это одна ситуация. Как он приводил пример, вы можете обследоваться и потратить на обследование $50 тысяч, и мы по итогу скажем, а мы не знаем причины. А так и есть. Причин несколько. Самая такая банальная, конечно, это повышенная кислотность. Кислое содержимое желудка выбрасывается рефлюкс в пищевод, а кашлевые рецепторы есть везде. В пищеводе, в перикарде, в ушах, в грудной клетке. Забрасывается, раздражает кашлевые рецепторы, вы кашляете. А может еще и выше, тогда он вызывает и неинфекционную ангину, и боль в горле, сухость во рту и так далее. Так что это классически. Если у вас долгий хронический кашель, особенно возникающий лежа, особенно возникающий ночью, особенно оставляющий кислое ощущение во рту, вам надо принимать препараты типа омепразола и заниматься этим. Это симптом рефлюкса, а не болезни легких. Второе, это, конечно, все ваши гаймориты. Мы называем синуситы, потому что синусы есть везде, а гайморы только вот эти 2 пазухи. И вот это хронический, как правило, аллергический процесс, хронический гайморит, это, как правило, воспалительно-аллергический процесс, не бактериальная инфекция. Зря травят антибиотиками, зря вам прокалывают, пытаясь там что-то выделить. Там же есть естественные отверстия. Они забиты утолщением воспаленной слизистой. Отечная от аллергии. Дайте вы нормальное лечение, они раскроются сами. Чего вам через кость-то колоть? Там дырка-то уже есть. Просто она забита. Ее расширьте. Не, колем. Антибиотики даем. А проблема в том, когда вы расширили вот эту дырку, про которую я говорю, дали гормональные капли. Отек сошел, а воспалительное отделяемое выходит. То, что вы пытаетесь, это иголкой отсосать. И она стекает и стекает по задней стенке глотки, особенно если это фронтально. И вы делаете... вы пытаетесь ее откашлять. Так что часто это, опять же, не проблема с легкими, а симптом хронического синусита-гайморита. Я уже упоминал таблетки. Многие таблетки вызывают хронический кашель, особенно таблетки от гипертонии.
так называемые ингибиторы превращающего фермента препараты, кончающиеся на прил. И часто это бывает признаком спазма. Ребенок, особенно у детей, ребенок, который все время перхает, это равняется астма. Астма. Кстати, мне интересно проверить искусственный интеллект. Давайте спросим, какие лекарства вызывают кашель? Антигипертензивные средства, особенно ингибиторы превращающего фермента, резинаприл, на то, что мы с вами говорили. Некоторые противовоспалительные препараты, нестероидные противовоспалительные препараты, вот то самое обезболивающее, могут провоцировать кашель у некоторых людей. Бета-блокаторы. Но мы тоже лечим стенокардию, лечим иногда гипертонию, все качается на лол. Противогриппозные и противоаллергические средства. Не, они соображают иногда, во всяком случае освежают в памяти. А может хронический кашель быть признаком рака? Ну, как у кого он может? У здорового человека нет. Ну, потому что это уже, понимаете, когда рак начинает проявляться, болью, кашлем, чем-то еще, это уже далеко зашедший рак. Рак выявляется на ранних стадиях. Это анализы крови, какие-то инструментальные исследования. Это бессимптомный. Симптоматический рак – это далеко зашедший рак. Если рак вызывает кашель, давно уже было его увидеть на компьютерной томографии и так далее. Но все равно, если вы курильщик, у вас четкий фактор риска для рака легкого. Если вы всегда кашляете в силу того, что вы курите и раздражаете себе, и вдруг что-то появилось, мокрота, появился другой кашель, изменение характера кашля у хронического курильщика, да, это, так сказать, красный флаг. Это правда. Не бойтесь лечения гормонами. Звучит, ну, слушайте, вот нож. Ножом можно перерезать человеку горло, а можно сделать операцию по удалению аппендицита. Это звучит ровно так же. Не бойтесь лечения ножом. Ну да, не бойтесь. В чьих руках нож? Бандиты или хирурги? А абсолютно такая же ситуация с гормонами. В чьих руках гормоны? Профессионального врача или идиота с врачебным дипломом? Есть хорошая новость. Идиот с врачебным дипломом боится назначать вам гормоны. Он идиот, он слышал, что что-то такое страшное, что-то может быть, и оно мне надо. Он лучше вам там что-нибудь даст, какое-нибудь такое легенькое. Гормонами лечат, в общем-то, врачи, которые понимают, что они делают. И это хорошо. Почему именно в такой интерпретации возникло? Ну, потому что пошло от того, что люди гормонами считают все, на чем надпись «гормоны». Тут гормон, допустим, гормоны, и тут гормоны. Но тут гормоны стероидные, которые имеют огромный спектр действия, являются вот этим самым ножом. Половые, ну и так далее, и так далее. А тут гормоны, допустим, щитовидной железы. И, собственно, изначально эта истина была задумана именно потому, что вы боитесь принимать гормоны щитовидной железы, обрекая себя на инвалидность, думая, что они имеют такие же побочные явления, как гормоны стероидные. В силу того, что это гормоны и это гормоны, вы не понимаете. Вот сейчас новость, которую мы все ждем, прорыв российских ученых, вакцина от рака. И вам говорю я, вам говорят другие врачи, вам говорят с экранов телевизора. И вы все равно вакцина, вы думаете, я сейчас всем сделаем вакцину, и рак побежит, мы не будем болеть раком. Да нет. Она просто технически относится к вакцинам, но это лекарство от рака. Это уже больным с раком людям будут давать это лекарство под названием вакцина, потому что она суть вакцина по технической точке приложения. Но это лекарство для уже больного человека. А вы слышите вакцина, вы слышите вакцина. И сколько бы я вам этого не говорил, все равно будете ждать вакцину от рака, чтобы будет здоровый человек. Тут то же самое. Та же ситуация. Гормон. Как вот, я не знаю.
Может, как-то юридически запретить, законодательно употреблять слово «гормон» по отношению, допустим, не гормоны щитовидной железы, а... Но не гормоны, что я могу сделать? Но они разные гормоны. Любая железа вырабатывает гормон. Инсулин – это что? Гормон. Вы же его колите? А, нет, вы не колите, я не буду колоть инсулин, а потом к нему привыкну. Ты без него жить не можешь, ты еще доживи. Все гормон. Любая железа вырабатывает гормон. Гипофиз вырабатывает гормон, поджелудочная железа вырабатывает гормон, надпочечники вырабатывают гормон, яичники и тестикулы у мужчин, все вырабатывает гормон. Опасные, да, стероидные гормоны, но дело в том, что иногда приходится идти на них с открытыми глазами. Человек волчанка, он ходить не может, он умирает, у него почки отказывают, без гормонов он умрет. Вот у меня сюда ходил молодой парень, я его лечил большими дозами гормонов, ну его до меня стали лечить. У него нет вариантов, он развил диабет на гормонах, и мы кололи ему инсулин, он не мог без инсулина. Он ходил на костылях, потому что у него развился жутчайший остеопороз. Вопрос был такой, он будет жить с гормонами инвалидом, либо он умрет. Бывает и так. Я потолстею, если я буду принимать гормоны. Дура, извиняюсь. Ну ты хоть книжку почитай. Ты без гормонов щитовидной железы отечешь, у тебя выпадут волосы, у тебя прекратится менструация, ты будешь отечная, с наборным весом. А ты не принимаешь, а принимаешь, уйдут отеки, ты похудеешь. Я, наверное, стал злым. Но не то, что злой, знаете, я иногда прям руки опускаются. Почему? Я помню, еще недавно, 15 лет назад, я что-то говорил пациентам, они меня слушали. А сегодня я что-то говорю пациентам, они из-за этого интернета, в котором ничего не понимают. Во-первых, те, кто пишет, ничего не понимают. И кто читает, ничего не понимает. А вместе получает, я не буду принимать гормоны щитовидной железы, и от них потолстею. И чтобы я не говорил, она пойдет, даже если она поверит, ей скажут подруги, скажут, ты что, ты почитай в интернете, почитай, что написано. А что написано-то? Я почему говорю, теперь уже надо что-то делать с медициной, потому что профессиональный врач стал один из многих, который дает вам советы. И далеко не самый авторитетный. Вот что авторитет. Доктор такой-то. Он доктором во сне не был, он доктор сельскохозяйственных наук. Советы дает, как дышать. Зачем вам инсулин? Вы должны вдохнуть, подождать, выдохнуть. Пукнуть и опять вдохнуть. Так и дышим и пукаем. Диабет лечим. Обидно. И обидно, потому что как-то это неправильно все. Это неправильно все. Нет, понятно, что те больные, которых уже приперло, они уже куда денутся с подводной лодки. Но всегда обидно, когда вот человек начинает, когда не понимает, вот как с этими гормонами. У меня была девочка как-то, где была волчанка, мы давали лекарство, миноксидил. Сейчас он применяется против облысения. Мощное лекарство для лечения гипертонии, у него было побочное явление – рост волос. Ну, собственно, потому его потом и стали применять для роста волос. Но у нее на лице стали расти волосы, и у нее было ужасное давление. Это было на то время единственное спасение, и она перестала его принимать. Я говорю, ну ты же умрешь. Она говорит, пускай умру, но волос у меня на лице не будет. Ну что, вот ведь хочется как-то объяснить, потому что ты просто видишь, что надо делать. А если человек отказывается, как? По американским понятиям ты должен подписать «отказываюсь от лечения» и иди, и никто тебя не волнует. У нас, кстати, точно так же. Но, так сказать, это же только формальность отказа от лечения. К тебе-то человек пришел за помощью, а ты не смог ему объяснить. Это твоя вина, не его, твоя. Просто сейчас, когда вот против тебя стоит интернет, с этими блогерами,
со сниженной социальной ответственностью, безграмотные нутрициологи и терапевты, чего только нет, господи, становится все сложнее работать. Так что это нож. Гормон – это острый нож. Ножом можно спасти жизнь, ножом можно убить. Поэтому очень важно, в чьих руках находится нож. Поэтому, если он в правильных руках, не бойтесь лечения гормонами. Если в неправильных руках, дальше все понятно. С вами был доктор Мясников, который знакомил вас с простыми и не всегда простыми истинами, которые не всегда, кстати, оказываются истинами, но, я думаю, мы нормально поговорили. Это был канал «Доктор», и с вами был доктор Мясников. До свидания.